Халопа. По-самоански это значит «Здравствуйте». Вы смотрите видеоблог Аркадия Поликевича «Жизнь и приключения на яхте Берут». Я нахожусь в самоанских джунглях на острове Ипол, главный остров Самоа, когда-то называвшийся Западный Самоа, второй большой остров Саваи. Самоа находится не так далеко от своих американских братьев, что-то порядка 80 миль, но довольно сильно отличаются. Самоанцы отличаются от своих американских собратьев тремя вещами. Они носят юбки, что я не замечал на американских Самоа. Юбки это оскорбительно, на самом деле они предпочитают их называть лава-лава. Это что-то вроде такой простыни, который просто так обертываешься, когда выходишь из душа, а они так просто обертываются и ходят по улице. И в офисах ходят, в общем, все носят юбки. Они ездят по левой стороне, причем, так сказать, справа налево они переехали в один день в 2009 году. Не знаю, такая проблема, поменять автопарк, дорожные знаки, разметку, не знаю, как-то мозги, наверное, поменять надо, чтобы вдруг раз и по другой стороне в другую сторону поехать. Автобус, я представляю, двери с другой стороны там открываются, то есть рули, то есть, в общем, значит, я уже сказал, носят юбки, ездят по левой стороне и живут впереди всего мира. То есть день-то начинается с Самоа. Американцы отстают от своих западных братьев на целые сутки. У них от Гринвича минус 11, а Самоа плюс 13. Самоанцы, они, собственно, полинезийцы, и многие обычаи схожи с тем, что я видел на Маркизских островах, например, на Таити. Но вот интересно, каннибализм на Маркизах он имел форму, для меня она была вполне приемлема. То есть, собственно, что происходило? Там были войны, то есть в битве убивали противника, и потом, чтобы, так сказать, куда убивать, мясо пропадает, поэтому его брали и съедали. И это мне казалось вполне разумно. То есть я не берусь утверждать, что у них только такая форма каннибализма была. Вполне возможно, я чего-то не знаю. Вот здесь же на Самоа, собственно, был целый ритуал. То есть король мог приказать, что, собственно, не мог, а он приказывал, что ему каждый день доставляли по 2 жертвы. Жертвы убивали, готовили целиком на костре. То есть там как-то в сидячей позе, как будто они живые, их зажаривали, как, не знаю, там цыплят, поросят. Потом уже разделывали и подавали королю, который съедал шейку, а все остальное съедали его слуги. Конечно, дикость настоящая. Перед вами деревянная скульптура, символизирующая конец каннибализма на Самоа. С ним было покончено, когда сын короля, узнав, что с Саваи прибыли 2 новые жертвы, сказал им завернуть его в банановый лист и преподнести королю на шесте, как рыбу. Король приказал своим слугам приготовить ее. Когда слуги доложили королю, что в банановом листе был завернут его сын, он очень опечалился и издал указ, разрешающий с тех пор есть только рыбу. Мое знакомство с островом Уполу началось с автопробега. Аренда машины на Самоа дороже, чем такси, поэтому я сижу на пассажирском сидении, а справа от меня мой водитель Джуниор. Первая остановка – это собор или молитвенный дом Бахаи. Сказать по правде, я ничего не слышал о новой религии, возникшей в Персии в XIX веке. Перед вами один из 7 существующих в настоящее время храмов Бахаи. Остальные 6 находятся в США, Уганде, Германии, Панаме, Австралии и Индии. Любопытно, что первый храм был построен в начале 20 века в Ашхабаде. Во времена Сталина он использовался в качестве картинной галереи, но позднее был разрушен землетрясением и снесен. Как видите, внутри нет ни икон, ни скульптур, ни алтаря. Проповедование в храме запрещено, разрешено чтение только священных текстов. Вход в храм открыт для всех религий и вероисповеданий.
Основатель веры Бахауллах был монотеист, то есть считал, что Бог един, независимо от того, как его называют в других религиях. Администрация сторонников Бахаи находится в Израиле. От чудесного парка, в котором находится храм Бахаи, дорога спускается с гор на южное побережье, и вторая остановка – это курорт Риф Синалей. Это один из самых дорогих курортов в Самоа. Бродя по живописным аллеям между симпатичными домиками, невольно задаешься вопросом, кто же построил такой фешенебельный курорт. Ведь ситуация с землей тут примерно такая же, как в американских Самоа. Другими словами, землю практически невозможно купить. Мой водитель Джуниор поведал мне, что курорт был построен австралийцем, который женился на самоанке и, по всей видимости, унаследовал ее землю. Любопытно, что с начала 20 века до конца Первой мировой войны острова Самоа были колонией Германии. Конец 19 века был периодом серьезных разборок между тремя державами США, Великобританией и Германией. Дело вполне могло закончиться открытым морским сражением, если бы не ураган, который в марте 1889 года уничтожил корабли всех флотов, расположенных в бухте Апия. В итоге конфликт был решен путем переговоров. Острова Самоа были поделены между Германией и США. Великобритании отошли часть Соломоновых островов, острова Тонга и кое-какие земли в Африке. Однако Великобритания с помощью Новой Зеландии захватывает западные Самоа в 1914 году. С 1962 года самоанцы обретают свою независимость. А вот и водопад Тоги-Тогига. Вокруг удивительнейшие влажные тропические леса. Я считаю, что в этом несомненная заслуга самоанцев, которые, несмотря на свою колониальную историю, смогли все же сохранить первозданность своей природы. Численность населения на островах Уполу и Саваи составляет 200 тысяч человек. Перенаселенность самоанцам не грозит. Земли предостаточно, используется она с умом. Либо под пастбище, либо под сельскохозяйственные угодья. Считается, что сезон дождей на Самоа с ноября по март, хотя, по правде сказать, дожди тут идут почти каждый день. Смотрите на эти бурные речные потоки. Программа нашего дня предусматривала купание в этом водопаде. Но походив вокруг да около, я что-то не рискнул. По правде сказать, было совсем не жарко. К тому же впереди нас ждет еще океанский туннель. От водопада мы поехали по южному побережью, дальше на восток, в сторону деревни Лаломану. Вот еще одна остановка в районе гостиницы Сибриз. Море зелени, омываемое тропическими водами Тихого океана. Райское, благословенное место. Если бы не китайские рыболовные суда, сливающие трюмные воды, полные масла и солярки в бухте Апия, здесь вполне можно жить. Вот такие вот фалей сдаются туристам, желающим провести ночь на берегу, местными жителями. Все южное побережье острова было разрушено цунами в 2009 году. Кое-какие дома были отстроены заново, но большинство жителей все же перебрались в горы, подальше от побережья. А вот так самоанцы хоронят своих предков, прямо перед домом. После обеда мы отправились к океанскому туннелю, нашей последней остановке. Обед, надо сказать, был замечательным. Джуниор пригласил меня на шведский стол, где я попробовал национальные блюда самоанской кухни. Чего там только не было. Запеченные клубни тара, полусами, рыба, мельчайший осьминог, пуассон крю и целиком запеченный поросенок. Не обошлось и без китайской лапши, приготовленной на самоанский манер. Самое время искупаться в океаническом желобе. Вода здесь все же больше соленая, чем пресная. Хоть я и захватил с собой маску, но, если честно, под водой смотреть не на что.
В желобе довольно сильное течение, меняющее свое направление каждые несколько секунд, поэтому вдоль и поперек натянуты канаты. Основной провал желоба соединен со второстепенным, между ними легко проплыть. Однако, чтобы выплыть в открытый океан, нужно проплыть под водой что-то около 15 секунд. И канатов там нет, поэтому даже с ластами я бы не стал рисковать. Течение всегда может поменяться, и все может закончиться печально. Помимо океанического желоба можно видеть и другие следы вулканической деятельности. Например, потоки черной лавы, которые многие годы океан пытается отполировать. Несмотря на то, что я живу на яхте и практически каждую ночь засыпаю под шум прибоя, он мне не надоел. Я могу бесконечно долго стоять и любоваться этой картиной. Океан, как и звездное небо, притягивает своей бескрайностью и силой. Я настолько уже к нему привык, что жизнь без океана уже как-то даже не могу себе представить. Вот и беседка, в которой можно посидеть и помечтать о далеких морях. Вот такой вот шикарной радугой ознаменовалось открытие ежегодного фестиваля Тивила. Вот и сам виновник фестиваля цветок Тивила. America, what about in the States? California, what about in California? San Francisco, San Diego. the Bay Area, the Chargers, right? Yeah. We're the winner. Russia, Siberia. Russia. I think you're the first Russian in our team. Give a hand for the first Russian in our team. So when you aim the coconut into the husker, you make sure you stab it towards the end. Because if you stab it in the center, you're going to make it a lot harder for yourself. So this hand right here, it's more like a stabilizer. This hand just makes sure the coconut stabilizes on the husker and it does not fall off. This hand is like more like, just put pressure into it and fill it off. Good up. Like I said, look at the line between the eyes and track it to the right arm. Now see how it's cut like a jigsaw? That's the whole idea why you have to eat it there first. You name it, the Samoans will put coconut cream into it. These are two forms of potato. Taro is like, part of the yam family. It's a root of a plant. It takes about 6 to 7 months before this root is matured. When it is matured, we'll pull it out of the ground, we cut the roots off, and we plant the stump. You don't know what these are? Bananas. In your country, you love having your bananas ripe. We Samoans, we do not grow bananas to eat them ripe. We bake them green. These are other form of potato. The only reason why we're making them ripen nowadays so we can sell them to the resorts and hotels because you love having ripe bananas in your breakfast. So what I'm about to show you, this is how we, this is one of our delicacy. This is what we call parusami. Can you say the word parusami? Now, parusami is a mixture of taro leaves with coconut cream. So you put the taro leaves in the palm of your hand and you sort of like reshuffle it around. Put your hand in there and twist it into a cone shape. Then you get the coconut cream and pour it in there. Now what the man gives to this coconut cream, they add a little bit of onions and salt into it. Now these two leaves right here, this is a banana leaf and this is a breadfruit leaf. Now these two leaves are just for wrappers. Now what the man did to his leaves,
they heat it up on the rocks for like a good 5 to 6 seconds. The whole idea why they heat it up is to make the material softer and flexible. Because if you just get the leaf off the tree and try to wrap things with it, it crumbles and tears up. In your country, you use foil and plastics, we use leaves to do everything that we wrap. Then you get the breadfruit leaf, like this. Yeah. And you bring this up like this. And then the stem, you got to tuck it under below. So that's why we grow our fingernail long, so we can keep the hole right here. And then tuck this under. But sometimes we think our nose with it. So anyways, so when this is cooked on the hot rocks, that coconut cream will sort of dissolve into the sour leaves and it is delicious. Have you ever heard of spinach? Yeah. Well, this is 150,000 times better than spinach. And try to make sure no heat will escape. You have seafood like crabs and lobsters, then that will go right here on the third level and it will cover it up some more. Because that kind of seafood, all it takes is steam to cook it. If it's too close to the rocks, it'll burn it. So that pile of leaves that we have there, these are the leaves that we used last week. So that will go on the last layer. So we try to reuse everything down to the last bit until we can no longer use it. And then we'll scatter them around our gardens because they break down and make very good soil. So we have to stump around the edges to make sure the leaves will sit flat on the ground. Now there we have it. Give a hand for the boys on that wonderful job. Ну а пока готовится обед, послушаем немного живой музыки и поучаствуем в церемонии Ава. We Samoans always believe in what we call Tangaloa Langi. Tangaloa Langi meaning the unseen supreme being of the sky that created everything. So when the missionaries landed and they saw this practice, they were amazed and shocked at the same time because of the similarity of the God they were trying to introduce and the God we already had. So that's why it was very easy for them to implement their message into our way of life because of that similarity. And that's why as you travel around our islands, you see so many churches. The reason why is because given the fact that we've always been Christians from the beginning. Напиток ава готовят из корней растения кава, или по-другому опьяняющий перец. Корни перетирают в порошок и затем разводят в воде. Церемония ава – это одна из наиболее важных традиций на Самоанских островах. Обычно распитие напитка ава производится по случаю каких-то важных событий в обществе. Если вас пригласили на церемонию ава, которая обычно проводится в традиционном самоанском доме под названием фалей, доме без окон и дверей, и, собственно, даже без стен, то прежде чем что-то сказать, нужно войти, молча сесть, скрестив ноги, и потом, значит, уже можно говорить. Напиток ава, как вы видели, подается в таких вот пиалках, изготовленных из скорлупы кокосового ореха, в строго определенной последовательности, обычно от высших чинов к низшим. Традиция требует от участника капнуть несколько капель напитка на землю. Ну, речь можно говорить или не говорить, а вот священное слово «манвия» сказать обязательно. Ну, это что-то типа нашего «за здоровье». Never seen what you're seeing right now. So that's why sometimes you will go to our secondary school or our colleges or even our university just to do this demonstration so the generations coming up can have some sort of an idea how it's done. Now after separating the bark from the wood, now what Becca's doing now is she's rolling the material up. The whole idea why she rolls it is to get the curve out of the material. The inner part of the material is the only part that we use in this process. Вы видите процесс изготовления полотна из коры панданусового дерева. Полотна покрываются орнаментом и используются для изготовления ковриков, салфеток, одежды, например, мужских юбок лава-лава. Now just remember, this is the width that we started out. Should
it takes about 2 to 3 hours. So when it finally dries out, you take the rocks out and you maintain that width and length, and it looks like it's been ironed. Okay, now this rock right here, this is a clay form. We call it ele. Very, very easy breakable. This rock, normally you find it along the riverbanks. Now this is what they use for the ochre color. Now the black color, as you can see, there's only 2 colors that they use, the ochre color and the black color. The black ink, this tree right here, it's wood from the tree. They will dry it, burn it, catch the soot, and that soot is mixed with the water, and that's how we get the black ink. Здесь же, в центре самоанской культуры, можно увидеть работу мастеров по дереву. Деревянные чаши, выдолбленные из дерева с ножками, предназначены строго для напитка ава, а без ножек для всех остальных продуктов. Мой рассказ о Самоа был бы неполным, если бы я не упомянул дом-музей Роберта Луиса Стивенсона. На фестивале Тевилла я познакомился с австралийскими яхтсменами, которые, посетив музей, открыли для себя нового автора. Они наивно полагали, что в России о Стивенсоне и подавно никто не слышал. Они, конечно же, не могли поверить, что в России трудно было найти мальчугана, который бы не читал «Остров сокровищ». Шотландский писатель поселился на острове в 1890 году, почти год спустя после печально известного урагана, который уничтожил корабли 3 флотов. Роберт Стивенсон прибыл на остров во время своего последнего, 3-го вояжа по Тихому океану. Ему удалось купить большой участок земли и построить дом, в котором мы сейчас и находимся. Роберт Стивенсон жил в доме со своей мамой, Фанни, женой-американкой, и ее детьми и внуками. Своих детей у писателя не было.
Несмотря на свое слабое здоровье, Роберт был разносторонне развитым человеком. Сын инженера-строителя маяков, он окончил юридический факультет и даже выиграл один судебный процесс. Помимо литературного творчества, он играл на скрипке, в шахматы, сочинял стихи и музыку. Стивенсон поселился на острове в смутное время гражданских войн и междоусобиц. Стивенсон участвовал в политической жизни острова, помогая установить порядок и справедливость, чем снискал уважение местных жителей. К сожалению, жизнь писателя на острове была недолгая. Он умер 4 года спустя в возрасте 44 лет. Местные жители настояли, чтобы похоронить своего любимца у себя на острове, недалеко от его дома, на горе Аева, с видом на море. Там же был захоронен и прах его жены Фанни после ее смерти в 1914 году. После смерти Стивенсона его дом занимали многочисленные правители острова. Реставрацией здания занимался известный американский международный дизайнер Майк Макдэниел. По слухам, он потратил на восстановление порядка $5 миллионов. Экскурсия по музею началась со столовой, потом вы видели многочисленные спальни, и вот сейчас мы находимся в библиотеке, где представлены первые издания писателя. На первом этаже находится курилка, в которой вот вы видите шахматная доска и камин. Память о далекой Шотландии. Дом находится на огромном поле, величиной, наверное, с футбольное поле. Вокруг дома вы видите шикарный цветник, а вон в том маленьком домике находилась кухня по соображениям пожарной безопасности и неприятных запахов. Последний путь на гору Аева Роберта Луиса Стивенсона самоанцы несли на своих плечах по этой тропе, начинающейся у дома писателя. Вот и мы с вами поднимемся наверх, чтобы почтить память нашего любимого автора «Острова сокровищ». В заключение этого выпуска буквально пара слов о моем визите на Саваи. Признаюсь честно, я схалтурил, оставив Беруту на якоре и воспользовавшись общественным транспортом, автобусом и паромом. Пересечение пролива Апалима между Уполу и Саваи занимает чуть больше часа. Перед вами довольно комфортабельная верхняя палуба парома, где можно посидеть, а можно и полежать. Прям вот так на полу, следуя примеру местных жителей. В моем распоряжении было чуть больше 6 часов, поэтому, чтобы успеть посмотреть остров, пришлось взять в аренду машину. Весь день шел дождь и мало что удалось посмотреть, но все же программу минимум я выполнил, объехал вокруг острова и посмотрел фонтаны Алоа-Фага. Перед вами укротитель гейзеров. Смотрите внимательно, что произойдет, когда женщина бросит кокосовый орех в воронку. Шаман. На этом самоанский эпизод видеоблога «Жизнь и приключения на яхте Берута» подошел к концу. Спасибо за внимание и до следующих встреч!